Итак, друзья, Сбер разработал алгоритм для выявления COVID-19 за минуту по кашлю. Друзья, прежде всего я хотел бы сказать свою точку зрения по поводу COVID-19. Я лично думаю, что он реально существует, однако я против, когда кто-то начинает раздувать и поднимать панику в обществе с той или иной целью, допустим, уничтожить экономику, посеять хаос и так далее и тому подобное. Вот я против этого. Значит, Москва, РИА Новости, лаборатория искусственного интеллекта Сбера разработала алгоритм, который в течение минуты может по звуку определить вероятность заболевания коронавирусом, говорится в сообщении компании. Наличие вируса определяется на основе результатов короткого опроса по симптоматике и 3 звуковых моделей голоса, дыхания и кашля, утверждают специалисты лаборатории. Друзья, мне кажется, это надо будет проверить. Скептический у меня лично такой настрой, потому что, друзья, еще не было ни одной такой программы или приложения, которое бы по звуку, по видео могла бы что-то определить, к сожалению. Вот, отмечается, что звуковые файлы превращаются в спектрограмму, показывающую энергию звука на разных частотах. Далее их анализирует глубокая сверхточная нейронная сеть, которую обучали на более чем 3000 образцах о звуковых дыханиях и кашле, собранных с пациентов российских клиник. Наша модель пока не достигает точности биологического ПЦР-теста, что неудивительно, но уже сейчас имеет сопоставимые характеристики. При этом она дает возможность сделать настраиваемую чувствительность гораздо проще в обращении, удобнее и, что самое немаловажное, дешевле. Это не медицинский диагностический инструмент, а скорее персональный ежедневный чекер. Сдача теста и получение результата занимает всего 60 секунд, отметил первый зампред правления Сбербанка. В ближайшее время Сбер планирует создать специальное приложение, который станет доступным в App Store и Google Play. Понятно. Друзья, у меня огромный скептические настроения по поводу этой программы, вот честно вам скажу, потому что я не верю, что по звуку, извините, можно, конечно, бывают совпадения, но, друзья, еще раз, у каждого не знаю, свои звуки разные могут быть, извините. И помимо COVID-19 есть еще тысячи болезней, и надо по-хорошему записывать звуки со всех других больных, понимаете? Как определить? Потому что могут же быть совпадения, то есть они записывают звук кашля у COVID больного, а ровно такой же звук у тысячи других болезней. Там есть простуды, гриппы, их огромное количество. Поэтому как собирать надо тысячи, не знаю, десятки лет разных больных и все это записывать, анализировать. И вот только после этого, а так на коленке за 5 минут, извините, мне кажется, это не очень.